Всем привет, дорогие друзья, подписчики моего канала. С вами, как всегда, я, Фобик. И сегодня мы продолжаем играть в Бравл Старс. Ну, ни за что не поверите. Вот я недавно зашел на свой основной аккаунт. И знаете, что я тут вижу? Я уже основной подарок забрал. Но вот вы посмотрите на вот этот подарок. Ё-моё, X9 больших ящиков. Это как? Это же нереально. Не, ну... Вот это просто вот как? Я не могу в это все поверить. Вот ни капельки. Я не могу в это поверить. Вы это слышите? Я вот не могу в это поверить. И все. Давайте. На счет 3 открываем. 1, 2, 3. И первый. Так, 57 голды, никто не выпал. И так, 4 билетика дальше. Так. Еще один билет. О, 5 гемов! Yes! Ебой. Так, еще один. Тен. И один билетик. Так, давайте идем дальше. И тен. 8 гемов! Ничего себе! Уже 16. И это последний, ребят. Это, кажется, последний. Так, пожалуйста. Вот же. Чего? Еще ящик? Ну, давайте, жми. Таран. Сколько? 3 гема. Все. Вы это видите? Сколько у меня сейчас гемов и сколько у меня сейчас денег? Это ж как так можно? Это что? Это как? Вот смотрите, у меня тут максимальное улучшить на силу 7. Вот так, на силу 7. Но у меня только один персонаж на 10, а все остальные... Вот, у меня еще Нип на 7. Ну, Динамайк на 6. У меня Битник на 5. Брок, Пенни, Барли. Ну, у меня почти все на 6 силе, потому что дальше их очень дорого улучшать. Поэтому я их и не улучшал. Да. Это 480 монет. Ладно, в принципе, не важно, но важно, сколько у нас гемов. Представляете, что я сейчас могу себе купить вот эту. Но я не дебил, я не покупаю мега-ящики, потому что я знаю, что мне из них ничегошеньки не дропнется. Даже никто не выпадет. Потому что мне недавно выпадал кто? Би. А вот если выпадает эпический боец, то потом 3 месяца нифига тебе не будет падать. Поэтому я даже не собираюсь никакие ящики покупать. Вообще никакие. Ладно, давайте сейчас поиграем в горячую зону. А теперь... Нет, я все-таки не на Би буду играть. Я, наверное, возьму... Кого мне взять? Возьму башку. Ну, я его так себе называю. И да, ребят, сейчас очень рано, так что я могу запятнаться и немало. Вы просто не обращайте на это внимания, потому что вот сейчас только раннее утро, и я не могу сейчас нормально записывать. Ребята, I'm sorry. No, I'm sorry. Sorry, I am. Так, давай, кружок, доходи. Так, я тебя умоляю, не заходи никто. Не зайди. Ах ты говнюк, блин, зашел. Собачий говнюк. Ну, и нафига ты сюда зашел?
Братки, я сейчас прибегу. Они не должны вас остановить. Пум, пум. Они зря там мины разбрасывал. Вот видите, помогло. Нам это ваше чудо-средство. Пум. О, Дэрил, давай, красава. Так, все, стоим. Во, видали, как я их своими бомбочками расстреливаю? Опа, на удвоенные очечки. Юху! Так. Да нет, это наше поле. Поле. Это наше поле. Опа. Нет. Так, я должен заработать еще одну очко. Нет, не успел. I can duster spirits. Хе-хе. А я еще и звездный игрок к этому всему. А я еще и звездный плеер. Oh да, oh no, oh да, oh no. Yes, детка. Oh да. А знаете что? Второй ящик. Второй. И знаете, что мы оттуда должны будем получить? Мистера Пи! Нагоинчика! Так, и давайте, на счет 3. 1, 2, 3. О, 3 кема! И ничего такого. Вот меня очень сильно радует, сколько у меня монеток. А вот еще, ребятосики, 150 вот этих. И на кого бы мне их сбросить? Не-не-не, никаких 8 битов. На кого бы мне их сбросить? А давайте на Эмзю, а? Как вам такая идейка? А давайте. 1, 2 и 2. Все. Теперь погнали ее улучшать. Улучшаем Эмзю. Так, улучшить. Вот, все. Нет, куда? Фух, за 1000 не ушло. Ты уж испугался. И какой оно мне получается сейчас? 3? 4? Так. Ладно, давайте тогда ее сейчас выберем. Погнали. Я даже не знаю почему, но вот в прошлый раз команда М проиграла. А вот сейчас... Мистер Пи! Oh, I'm sorry. Как? Мистер Пи! Мистер Пи! Это же мистер Пингвинчик! Это же мистер Пингвинчик! Как? Нет, как она могла меня вынести? А ты хоры ездить. Хэштег Hero. Так, ну, давайте тогда я что ли погромче сделаю сейчас. Так, нет, слишком громко. Юху! Хотела меня замедлить, но нет, нифига. Это я тебя замедлил. Юху! Яху! Та-та-та-та. Куда нашего пингвинчика забрали? Мы просто сидим, мы просто пердим. Yes, мы выиграем. Не, ну вот у нас вот этот вот мистер Пи просто тащер. Так, нет, не давай ему зайти. Не давай. Не, ну мы просто вот все время стоим на этом центре и никого сюда не впускаем.
Куда побежал? Своей ультой его грохнул. Я тебя умоляю, только не прыгай сюда. Я тебя умоляю, только... Ты зачем сюда зашел, а? Ах ты какашка, зачем ты сюда зашел? И, в общем, 38 очков. Вы когда-нибудь видели такое? Мистер Пи. Агент Пи. Не-не-не-не-не. Я не пойду больше в девчачью команду. Да иди ты куда хочешь. А я вообще робот. Ну, ладно. Так, ребяточки, давайте сейчас перейдем на мой аккаунт номер 2. Сейчас ставлю на паузу, и мы переходим. Ребята, мы с вами продолжаем. Вот я уже и на своем втором аккаунте. В общем, забираем жетончики. И вот тут вот я решил делать челлендж. Не брать все награды вот эти вот, все награды, не брать их до того, как я найду Бо, до вот этой отметки. Я вообще не буду трогать награду к пути славе. И потом посмотрим в конце, сколько у меня будет монеток. Ребят, кстати, кто играет в Бравл Старс, ставьте лайки. А сейчас мы на всех парах мчимся к победе. Да. Кстати, ребяточки, если я сейчас выиграю, то вы ставите лайки. А если я сейчас не выигрываю, то вы подписываетесь на канал. Так что лучше бы я проиграл. Ну, нет, давайте, если я выигрываю, вы подписываетесь на канал. А если я не выигрываю, вы пишите комментарий. Ну, что поделать? Пенни есть Пенни. Это Пенни. Это просто Пенни. Это просто Пенни. Это просто Пенни. А ну-ка, Пенька, давай, погнали. Пенни. Эй, Пенька. Пенни. Эй, Пенни, пожалуйста. Давай с нами играть, Пенька. Я не знаю, зачем она оказалась. Надеюсь, у нас будет Пенька. Нет, у нас нету Пеньки. Да какая вообще кому разница? Да вообще здорово. Ну и что мне было делать? А? Блин, жалко. Это мы не продумали. Значит, знаете, что мы еще будем делать? Да вообще здорово! Зашибись! У нас нету Пенни. У нас ее нету. Вообще здорово. Ладно, давайте Джессику попробуем. Я не знаю, зачем на Броубол брать Макс. Вот еще одна Макс. И зачем? Надо... Нашей команде надо танка. Ну, хотя у нас это Фрэнк, но это... А чё? А я тебя вижу. Ничего себе, Максимка, ты пушечки максанул.
А чё, я тоже был быстрым, разве? Дай пас, дай пас, дай пас. Ну же, дай пас ты. Все, я забил своей ультой. Ну, что сказать? Ну, вот просто маленькая, миленькая Джессики. Маленькая, миленькая Джессика. Вокруг двух дебилов. Сори, если я обидел кого-то, но двух дебилов. Ой, не, ну вот а тут я даже не знаю, что мы будем делать. Дай пас! Дай пас! Дай пас! Ну, ты, Вася, дебил. Ну, ты, Вася, дебил. Я ему говорю, дай пас, ёпта. Дай пас, дай пас. Нет, да пошел ты. Дай пас, у меня ульта. Дай пас, у меня ульта. Ну, ты дебил, Вася. Все. И чё? И надо было тебе жопиться. И вот зачем надо было жопиться, а? Ну, ты пока, конечно... Чё вам сыграть? А я уже играю. Такой вот маленький шутка. Так, ладно. О, 20-й ранжик. Опа-на. Опа-на. Вы это видите? Это так смешно сейчас выглядит. С начислением. Просто реально ржака. Ладно, короче, погнали дальше. Погнали. Угу. Так. О, Пеннивайз. Auf jeden Braund. На. Now! Play now! Now! Ты шо, дебил? Ты шо, дебил, Вась? А? Васян, ну я понять не могу. Васян, ну я просто не могу понять. Васян, ты чё, дебил? И пушечка, мачкари! Ты пушечка! Ой, хорошо-то как! Ой, хорошо-то как с пушечкой жить! Хорошо-то как с пушечкой жить! Вот ты придурок. Ну нафига встал на дороге? Ну нафига ты встал на дороге? Мне ж забить надо было. Ёперный театр. Ну, а я-то мог по нему вдарить. Но не смог. Не успел. Жалко. Но еще раз. Да, я играю не на быке, не на Шелли, не на Розе, а вот именно на Джессике. И стараюсь хоть как-то затащить. На. Ах ты, какашка. Все, забил наконец-то. Главное, чтобы никто не стоял просто на дороге. А то будет жопа. Братан, у меня ульта. Не. И пушка рядом с ниткой. Ах, влюбились дружбаны.
Не, ну вот Джесси, Нита, топ-команда на Дошедем. А тут Джесси, Шелли, Нита, топ-команда. Не, ну тут просто да. Тут просто да. Не. Не, пушечка, гачкарь, пушечка, мочи. Стоп, а чё? А, фух, залагала. Просто залагала. Давай, один удар, пушечка. О! Что? Он же был в воротах, он же был. Красава. Ну, Брома, красава. Ну, ты красава. Но зажравшаяся красава. Ай-яй! Ну, ты и ай-яй. Братан, у меня ульта. Ну, ладно. О, красав, братан. Знаете, куда? Я снова звездный игрок. А знаете все почему? А кто убивает всех в начале боя? Я. А знаете, что вы должны делать? Ставить лайк. А знаете, что вы еще должны делать? Подписываться. И не. Что? Что им соври? Давай, братан, у тебя ульта есть. Ах ты ж какашка. Ники-чирикики. Дай, братан, у меня ульта. Дай, братан, ну, братан. Бро, дай быстрее. Бро. Братан. Ну, блин. Ну, ты, конечно, Вася дебил. Хе-хе-хе-хе. Ну, ты, конечно... Хе-хе. Мы забили. Понятно вам? Не. Хе-хе. Понятно тебе, Фрэнк. Я Лакинфлай. И снова я звездный плеер. И знаете что? Мне кажется, им уже надоело со мной играть и побеждать. А нет, Сейвуку со мной да, все играет. Сейвуку. Красава, Сейвуку. Да, Сейвуку, конечно, сейвучный. Да дай, блин, братан, у меня ульта. Братан, дай, блин, у меня ульта. Все, окей, я забил. Если бы ты мне не дал, то я бы не знаю, что бы я с тобой сделал. Ну, братан, у меня ульта. Может, дашь? О, красава. А, ну у тебя тоже была ульта. А ты что, не мог на ульте покрасить? Ну вы что, издеваетесь? Еще один звездный игрок. Ребят, это сегодня я очень много побеждал. Вот сейчас еще одну катку, и я вам просто покажу свои данные боя. Я вам их сейчас просто вот... После вот этого боя я сейчас их просто вот вам покажу, и вы... Братан, не жопе. Братан, не жопся. Братан, не надо. О, не, так не пойдет. Это надо, чтобы они так боялись, а не мы так боялись. Не, потому что Барлей у них жопа. Хе-хе. Пушечка.
Вот вообще красава, пушечка. Не, ну не зря я все-таки Джеську взял. Не. На! Понял. Так, нет, не подходим. И не. Да блин, он надоел ультовать. Ну, бро, у меня еще ульта накопится. Братан, дай бурей. Братан. Ну. Не, ну этот Фрэнк жопит. Он просто мне не хочет отдавать мяч. Братан, please. Братан. Блин, братан. Блин, ну, бро. Ну, ты зачем ты жопил? Я ненавижу таких человеков, которые так делают. Что такое, а? А ты уверен, что ты этого хочешь? Бро, Если ты сейчас зажопишь, то я не знаю, что я сейчас с тобой сделаю. Не, ну хоть и известный игрок, то Бравл Пози, ты жопа. Смотри, вот, братан, Бравл Пози, если ты сейчас смотришь этот видос, то смотри, не жопь, не рукожопь, понимаешь? Я тебя умоляю, не зажирай мяч. Тебя умоляю, не жри мяч. Не съедай его себе. Смотри, вот пас, футбол — это команды, где надо пасоваться, а не одному танку идти. Вот, в общем, смотрите. А, так он и тут был. Что, серьезно? Ладно, в общем, смотрите. Ну, это не важно. Ну, это тоже не важно. И вот, короче, я на Барле победил. Это еще вчера. Смотрите, раз победа, 2 победа, 3 победа, 4 победа, 5 победа, 6 победа, 7 победа, 8 победа. 8 побед, 2 поражения. И знаете что? Так, вот мне сейчас надо найти такого персонажа. Блин, забыл. Так, да. Больше всего, меньше всего и ближе к новому ранку. Вот, нитку. Возьму сейчас ниту. Погнали сейчас еще один раз. Добьем ей новый ранг. Возьмем 10 жетонов. Закопаем еще одну штучку. И, в общем, все будет чики-пуки. Бро, кидай! Да куда ты? На. Явук! Ах ты явук. Так, братан, еще у меня ульта, так что не надейся. Да ты что, издеваешься? Я специально по красоте делаю, значит. А ты это все руинишь. Ну давай, сбивай-то. Я опять звездный игрок! Да это какое-то проклятие. Нет, ну я не знаю. Это точно проклятие. Смотрите. 10, 20. И... Так, тут новый. Тут новый. Вот вы видели? Вот сразу вот тут вот и сразу вот тут вот было. Смотрите, у нас тут уже 3 штуки. Сила, деньги и еще одни штуки. Ну, ребят, open case будем устраивать? А давайте. На счет 3. 1, 2, 3. И так, 8 гемов. Так, и... Так, ничего. И снова ничего. Да, 8 гемов. Yes. Ну, ребят, вот за такое. Вот вы это видите?
20, 33, 22, 32 тысяч. Вот вы это просто видите? Вот, ребят, мне кажется, это просто надо заскриншотить. Ой, так вот. Так. Вот. Вот. И надо это сфотографировать. Ну, потому что... Ой. Ой.